Чемпионат России принес сборной Коми 4 медали. Бронзу в гонке на 15 километров завоевал Илья Семиков. Пробежала в этот же день и дважды бронзовая медалистка Олимпиады 2018 Юлия Белорукова. Сосногорская лыжница по состоянию здоровья не смогла выйти на спринт и скиатлон. Впрочем, на индивидуальной гонке на 10 километров пришла пятой. В интервью журналистам она призналась, что чувствует себя не очень, а бежала налегке. Ну, в первую очередь, да, просто простартоваться, потому что был небольшой перерыв. Сейчас, как вы понимаете, после Олимпиады очень много всяких различных мероприятий, на которые я обязана присутствовать. Зато сосногорская звездочка вместе с Ольгой Царевой, Ольгой Рочевой и Анастасией Власовой принесли бронзовую медаль в копилку нашей сборной в эстафетах. Также на третье место пьедестала в эстафетах поднялась и мужская команда. Алексей Виценко, Илья Семиков, Станислав Волженцев и Ермил Вокуев. Ну а равных снова не было Тюменской области. Правда, по оценке главного тренера сборной Коми Андрея Нутрихина, этот регион просто выкупил всех сильнейших спортсменов с других субъектов. Мы же выступали исключительно родным составом. Личное мое мнение, конечно, наша команда выступила удовлетворительно. Почему лично мое? Потому что мы все прекрасно понимаем, что в регионах, которые нам обыграли, например, Тюменская область, да, в эстафете они победили как женщинами, так и мужчинами. К сожалению, нет ни одного тюменца, ни в женской команде, ни в мужской. Все спортсмены приходящие. В отличие от нашей команды, у нас все спортсмены наши родные из республики Коми. В этом, конечно, наше преимущество. Единственное золото чемпионата России принесли сборной Коми вновь Юлия Белорукова в паре с Ольгой Царевой. Это был 4-й день соревнований, командный спринт. Кто станет лидером, не было понятно до самого конца. На каждом круге лидеры менялись, но в итоге первыми пришли наши девушки. Второе место у Тверской области, третье место заняла пара из Москвы. Последние этапы масс-старт у женщин на 30 километров, у мужчин на 50 километров призовых результатов нашей команде не принесли. Отметим, в числе стартовавших уже не было Белоруковой. Ольга Царева боролась до конца, но прибежала 7-й. Участник зимних Олимпийских игр в южнокорейском Пхёнчхане Алексей Виценко к финишу пришел 5-м. В итоге в командном зачете чемпионата лидировала Тюменская область. Коми на 2-м замкнула тройку лидеров Республика Татарстан. Впрочем, на Сыктывкарской лыжне чемпионат России еще не завершен. Сейчас наши лыжники готовятся выступить на Кольском полуострове, в городах Апатиты и Мончегорск. Там пройдут заключительные этапы. Женщины пробегут 50 километров классическим стилем, мужчины 70, также классикой. И там для нашей команды сегодняшние результаты еще могли бы поменяться, если бы не слишком большой отрыв от лидера Тюменской области. Главное – сохранить за собой то, что уже заработано потом и кровью. А вот, например, в прошлом году на заключительных марафонах сборная Коми поднялась с 3-го на 1-е место. И таким образом все же выиграла в общем зачете чемпионата России. Константин Куратов, телеканал Юрган.